драмы Панкратова-Черного. Да внук у вас родился и бросил трубку. Розы для любимой женщины. Ах ты, черт, мои любимые. Новая кухня и гостиная народного артиста России. Я бы здесь жил. Смотрите прямо сейчас. Сегодня мы покажем вам идеальный ремонт для одного из наиболее характерных артистов российского кинематографа – Александра Панкратова-Черного. Как всегда, мы учитываем психологию нашего героя, поэтому интерьер, я уверена, будет очень индивидуальным. Главный балагур советского кино должен был стать военным. Его мать не представляла для сына другой карьеры. Но Александр Панкратов поступил по-своему. И не прогадал. Чаще всего вспоминают его роли в легких комедиях, а ведь он играл у лучших режиссеров своего времени. И все они говорят о нем с большой благодарностью. Похоже, он создал себе броню из шуток. Но мы сегодня постараемся открыть настоящего Панкратова-Черного. Ведь ремонт – это момент истины. Проходите, Алексей Иванович. Проходите, проходите. Ноги вытирайте. Так, прошу. Так. Так, вот, Наташа, квартира, которая нам с супругой досталась по наследству от ее папы, от Владимира Васильевича Монахова, великого кинооператора. Который... Это он стал «Судьба человека», «Судьба человека», оптимистическая трагедия, «Высота». Да, это все он снимал. Я так понимаю, что очень сильно на вас повлиял Монахов, очень сильно. Очень сильно, да, потому что, когда я пришел просить руки его дочери, так. Вот, Владимир это Васильевич, не первый ваш брак, да, это такой да, серьезный взрослый. Да. А Юля еще студенткой была. Вот Владимир Васильевич очень строго, внимательно на меня посмотрел. А обо мне он уже знал много. И по институту, и прочее. Я, надеюсь, все хорошее? Учился, не помню, на каком, на втором курсе. Конечно, плохое. Конечно, плохое. Про все знал мои загулы в общежитии, что я творил и прочее. Вот, знал, что я казачок. Вот, что из Алтайского края. Приехал сюда, в Москву. Здесь работал там, сям. Но мне надо попасть на эстраду, я должен стать артистом, потому что время идет, а у меня великолепные данные. И вот, когда я пришел просить руки, значит, Юли, вот он с таким, я бы сказал, с ленинским прищуром глаза так посмотрел, говорит, хорошо карьеру начинаешь, казачок. То есть он имел в виду, что вот я решил жениться на дочке лауреата Ленинской премии, значит, ведущий кинооператор, секретарь Союза кинематографистов. Вот. Ну, в результате хлопнул вот этой дверью. Вот этой дверью? Да. И пошел вон. Ушел. Юля собрала вещички и со мной ушла из этого дома. И мы 16,5 лет жили без квартиры вообще. Он мужчина. Он мужчина во всех своих проявлениях. Во всем. По-моему, человек очень широкой натуры. Он всегда говорит правду. Это замечательно. Я очень люблю таких людей. С ними легко. Помирились мы с ним только когда у нас родился Володя, сын. Он все время мечтал о внуке. И вот свершилось. Родился внук. И вот тут он, я помню, где-то в часа 4 утра я ему позвонил. Он говорит, ты что, с ума сошел? 4 утра меня будить? Я говорю, да внук у вас родился! И бросил трубку. Проходит несколько минут, звонок телефона. Я беру трубку и говорю, да? И другой голос Монахова. Что ты сказал? Саша, приезжай, жду. И я быстренько собираюсь, ловлю такси, приезжаю опять в эту квартиру, в которой не был много лет. А он уже суетится на кухонке, значит, там что-то разогревает. В холодильнике уже водочка, все. Ну, рассказывай. И как будто бы не было 16-летней скандальной истории. То есть вот такой вот... Какие характеры в вашей курс семье. у него изменился, да. Я Сашу люблю и как человека, и как партнера, и как артиста. Так рада, что у него будет идеальный ремонт. Я его часто смотрю и всегда восхищаюсь. После Монаховых осталась вот эта квартира, и здесь очень много для нас дорогого, памятного. Вот кухонка мы потом увидим, да? Кухонка там маленькая, тесная. Поэтому, когда гости приходили, собирались вот здесь, в этой комнате. Великие люди, представляете? Вот в этом квадрате они собирались. С людьми нельзя встречаться и расставаться. С людьми надо только встречаться. Хорошая мысль. И прав был бы дядя Паша.
Потому что от каждой новой встречи ты обязательно что-то приобретаешь. Мы-то хотим что сделать? Соединить каким-то образом эту маленькую кухонку с этой вот гостиной, с этой комнатой, чтобы это был комплекс общий. Да. Скажите, а что вы будете делать вот с мебелью? С мебелью, я думаю, надо менять. Надо менять мебель. Кресла мне они очень нравятся. Кресло ни за что не выкидывайте. Это прекрасное старое кресло. Ну, может быть, обшивку поменять. Его надо переобить, но вообще вот это такие кресла беречь, дорожить, это же массив дерева. Очень красиво гнуто все это. Я вас умоляю прямо. Даже если это кресло не войдет в этот интерьер, но как фамильное семейное кресло, пусть стоит у вас на даче, обязательно. Но мы посмотрим про все остальное. А вы тогда можете пока расслабиться. Хорошо, расслаблюсь. Да, и хотелось бы, чтобы посветлее была комната. Посветлее. Ну, она будет посветлее, потому что мы уберем старые обои. В любом случае, окна, наверное, надо менять. Мы это все решим. Окна надо поменять. Но я думаю, что здесь нужно какое-то сочетание такого консервативного, классического стиля. Вот что-то оставить от дедушки. С элементами, вот с элементами рок-н-ролла, потому что это же целое, с этими постерами. Это просто тоже очень... Это, кстати, будет правильно. Это будет очень красиво. Все, я поняла. Да? Да. Надеюсь. Саша очень близко моей руки. Человек, не способный предать. Поэтического склада ума. Поэтому все, что связано с образами, с поэзией, все, что связано с красотой, наверное, относится впрямую, относится к Саше Панкратову Черному. Поэтому я желаю им какой-то очень красивого, уютного уголка, чтобы это тепло камина там или какой-то очень красивого осветительного прибора создавало уют его компании и его друзьям. Мы начинаем ремонт для народного артиста России Александра Панкратова-Черного. Выносим вещи. Квартира находится недалеко от Мосфильма, в очень красивом и зеленом столичном районе. Это настоящее фамильное гнездо. Здесь будет жить уже третье поколение семьи Панкратовых-Монаховых. В квартире много вещей с историей, причем очень разных. Тут и коллекция икон, и собрание постеров, а также грампластинки, которые покупал еще легендарный оператор Владимир Васильевич Монахов. Нам бы очень хотелось сохранить в этом проекте дух родового гнезда. Алена, я вижу, вы прекрасно подготовились к работе над проектом. Расскажите, пожалуйста, какую планировку вы предлагаете? Наташа, я предлагаю объединить кухню и гостиную. Тем самым мы впустим больше воздуха в помещение, больше света. Но при необходимости мы задвигаем стеклянные перегородки, получаем два независимых камерных помещения. Очень разумно, очень разумно. Действительно становится больше пространства. А в каком стиле вы хотели бы это сделать? За основу хочу взять старую добрую английскую классику. Разбавим мы ее современными элементами: тумба для телевизора, торшер, кресло. Есть коллекция постеров из квартиры. Да-да, я помню этот постер. Это как раз вот то, что было в гостиной, то, что Монахов собирал. Старые постеры рок-н-ролла, чудесные. Значит, на основе этого это будет вот часть декора, да? Вы будете опираться. А что у вас тут подделать альбом Энди Уорхола? Портрет Елизаветы II. Англия. Узнаю по маркам. Но в стиле поп-арта. Конечно. Это было, конечно, именно источником вдохновения. Но при этом мы ставим английский Честерфилд-диван. Классическая кухня, лаконичная, но я предлагаю ее разбавить тарелками с рисунками в стиле поп-арт. То есть вот так вот ненавязчиво вносить элементы и связывать эпохи между собой. Сочетание такого строгого и современного. Наверное, это будет здорово, потому что Саша такой бурлящий человек в проявлении своего таланта. Я думаю, что вот, может быть, это будет интересно. Мы начинаем демонтаж. Площадь гостиной 18 квадратных метров. За стеной находится кухня. Ее площадь 8 метров. Эти помещения мы объединим. Что касается состояния квартиры, то оно не очень хорошее. Стены выравнивались гипсокартоном без направляющих, а паркет просто прибит гвоздями к старому покрытию. Так часто делали в 90-е. К сожалению, из-за этого паркет приходится снимать. Пока идут черновые работы, Наташа Барье отправляется в путешествие. Программа «Идеальный ремонт» путешествует по миру. Мы на знаменитом миланском салоне «Дель Мобиле», самой авторитетной дизайнерской выставке Европы. Мы уже рассказывали вам о необычных новинках дизайна, например, о каменной мебели. Сегодня на очереди более хрупкий материал. Итальянцы показывают чудеса изобретательности в дизайне. Например, мебель для дома, целиком сделанная из стекла.
Раньше стеклу приписывали таинственные свойства. На этой выставке начинаешь верить в магию. Пожалуй, ни один другой материал не дает дизайнерам такой свободы творчества. Даниэле, я убедилась, что вы можете делать из стекла столы и маленькие журнальные столики, и шкафы, и даже кресла. Скажите, есть что-нибудь, что вы не можете сделать из стекла? Для нас стекло – это жизнь, свобода и роскошь. Поэтому нет ничего невозможного. Наши столы трансформируются. Мир стекла такой подвижный, он не имеет границ. С ним можно делать что угодно. Вот, например, зеркало Филиппа Старка. Включаешь – это уже телевизор. В общем, стекло похоже на женщин. Оно волшебное и прекрасное. И вот эти вот замечательные кресла. Да, это наш символ. Мы были первыми, кто создал кресло полностью из стекла. Это особая зеркальная модель, и она очень удобная. Присаживайтесь. Вы как будто оказываетесь в мире сказок. Белиссимо. Грациссимо. Решиться на покупку стеклянной мебели непросто, но тот, кто решился, вряд ли об этом пожалеет. Это действительно волшебный материал, стирающий грань между фантазией и реальностью. Далее в идеальном ремонте. Елена, я подготавливаю тебя к приятному событию. Люди с такими разными характерами, они друг друга как-то уравновешивают. Ах ты черт! Сегодня мы делаем ремонт для народного артиста России Александра Панкратова-Черного. Дизайнер решила объединить гостиную и кухню. Это квартира с историей, поэтому выбран английский стиль. Он позволит использовать в интерьере классические вещи и элементы поп-арта. Ну что, как идет работа на объекте? Есть ли какие-то сложности? На объекте демонтаж уже идет полным ходом. Так как изначально, когда мы осматривали комнату, на стенах были трещины, мы решили начать демонтаж со стен. Обнаружили, что стены выстроены из гипсокартона. Гипсокартон в те времена, видимо, с материалом были некие сложности, с профилями специальными для гипсокартона, поэтому они крепились с помощью точной штукатурки к стене. Это грубое нарушение технологии, вот я вам сейчас даже покажу. Специально привез вам фото с объекта. И там еще внутри полости под этим. Полости, да, там порядка. Это надо все снимать. Это на порядок хорошо, если по периметру всей комнаты все это очистить, это будет приличное расстояние. Мы оштукатурим их гипсовой штукатуркой и заодно армируем все стены сеткой. А что вот это вот за эскиз? Я так понимаю, что это вот переход от прихожей, собственно, в гостиную. Да, у Александра Васильевича большое количество книг, но комната небольшая. И поэтому возникла история использовать пространство стены для того, чтобы прорезать ниже для хранения книг, сувениров, а поддержку в виде панелей буазери. Это наша классическая база. Насколько я помню, там еще сложный пол. Да, Наташа, полное исключение в этой квартире. 2 слоя паркета. Это грубое нарушение технологии при укладке паркета. Нельзя ни в коем случае класть паркет на паркет, потому как нижняя основа получается подвижная, и верхняя, тогда новый паркет, который вы положили, там через несколько лет он весь разобьется. Во-первых, он усохнет, во-вторых, он будет отлетать. Вот видите, нужно хорошо знать, как класть паркет правильно. Поэтому, пожалуйста, прежде чем класть паркет в своей квартире, зайдите на сайт arimont.tv и узнайте все секреты мастерства укладки паркета. Я очень люблю Сашу, он чудесный человек, замечательный друг. Я очень рада, что к нему пришел идеальный ремонт, потому что я вот наслаждаюсь тем ремонтом, который сделан у меня. Дом – это вот такое место, где ты приезжаешь и душой отдыхаешь, и глаз радует, и тебе тепло, уютно. Это очень важно для творческого человека. И я думаю, что Саше тоже повезло, что вы пришли к нему. Итак, решено объединить кухню и гостиную. Однако всю стену мы не сносим. Здесь будет раздвижная дверь. Сейчас мы вырезаем дверной проем. Делать это легко. Стена сложена из гипсовых блоков. Мы сняли старый гипсокартон, который был просто приклеен. Таким образом, нам удалось увеличить площадь комнаты. Выравниваем стены гипсовой штукатуркой. Затем финишная шпатлевка. На потолке монтируем металлические направляющие. Теперь очередь листов гипсокартона. Александр Васильевич с женой Юлией решили провести для нас экскурсию по любимому району, с которым связано так много воспоминаний. Оказалось, что Панкратов-Черный – настоящий романтик. Елена, я подготавливаю тебя к приятному событию. Ах ты черт, мои любимые! Скоро закончится наш ремонт,
Идеальный. Идеальный ремонт, да. Это будет для тебя праздник. Подарок. Вот, да. Я думаю, и для сына с невесткой тоже будет радостное событие. Ну и для меня, естественно. Посмотрим, как и что сделано в старой родительской квартире. Любимый, Да, теплый, самый да. дорогой. Ну а сейчас посмотрим на нашу Москву с Воробьевых гор. Помнишь, мы здесь гуляли с нашим пуделем Тони М. А с сыном мы здесь Да, гуляли. и с сыном, да. Слушай, Саня, а Да. помнишь, вот мы гуляли Да. и пробежал еж. Ежик, да. Ой, я помню, скандал был, когда А ты его ежика взял и Да. домой притащил. притащили. И помнишь, ежик по ночам топал. Да. А Владимир Васильевич поздно ложился спать, готовился к лекциям к своим в институте. И ругался страшно, говорит, не могу И ты уснуть. его в общагу. Ежик, и ты его в ежик общагу топает, да. И забрал. я в общежитие его забрал, ежика, да. С Сашей были совместные такие актерские работы. Одна из моих очень таких любимых – это «Мы из джаза». Атмосфера была чудесной, при том, что, в общем, приходилось много работать, с нами занимались, мы учились бить чечетку, мы репетировали музыкальные номера, ребята осваивали инструменты, то есть там подготовка была очень серьезная. Но при этом было какое-то невероятное ощущение легкости. Ну, а вы как живете? Чем занимаетесь? Мы живем великолепно. Все, куплеты шпарите. Да нет. Мы теперь джаз играем. И здесь частенько я встречался с Андреем Арсеньевичем Тарковским, который гулял Он здесь. с овчаркой С овчаркой, да, гулял. И здесь я его уговаривал, чтобы он перед отъездом за рубеж нашел возможность встретиться с молодыми режиссерами Москвы, что и произошло. Тут есть что вспоминать в этом месте. А в этом храме мы отпевали Владимира Васильевича. Да, папу. А университет как раз из нашей квартиры просматривался. А потом построили вот эту сумасшедшую башню и перекрыли нам панораму на Москву. Саня, а помнишь, сколько ты здесь стихов написал? Да, немало, немало. Он прекрасный актер, он режиссер. И он такой балагур, кажется, как там? И вдруг такие глубокие стихи, с таким драматическим надрывом, с таким пониманием жизни, с такой любовью к женщине и к родине. Просто удивительно. Все повторяется, опять ко мне бессонница приходит и начинает диктовать стихи о вспыхнувшей природе, где повторится все и вновь с тоской и суетностью будем, придя случайности, любовь моей отчаянности будет. Юлия, вот в последнее время мы редко стали прогуливаться по нашим Воробьевым горам. Но когда мы сюда приходим, у меня почему-то такое подозрение, что ты и я становимся моложе. Потому что уходим в воспоминания нашей юности, молодости. Так давай чаще приезжать. Давай чаще будем приезжать. Ну вот ремонт закончится, будет там уютненько, и мы будем прогуливаться, да. Люди с такими, казалось бы, разными характерами, они друг друга как-то уравновешивают. Он такой импульсивный, она спокойная, она его как-то так вот ставит на место всегда. Ну и потом она, по-моему, его очень любит, она к нему хорошо относится очень. Она его пытается оберегать, что тоже очень важно. Вторая половинка должна быть таким надежным тылом хорошим. Мы продолжаем работы. Еще 10 лет назад с удовольствием меняли старые деревянные окна на пластиковые. Но сейчас все наоборот. И тому есть объяснение. Деревянные окна стали менее капризными. Благодаря современным технологиям производства они не деформируются. Мы сняли старые окна. Новые рамы будут деревянными. Готовим основания для напольной плитки и паркетной доски. Готовим смесь, разливаем ее и прокатываем валиком, чтобы удалить пузырьки воздуха. Наливные полы выравниваются сами. Карниз из полиуретана. Его высота 16 сантиметров. Эта модель – бестселлер на протяжении уже многих лет. Дело в том, что она подходит как для классических интерьеров, так и для стиля прованс или кантри. Карниз можно красить любыми красками без предварительной подготовки. Кажется, своим ремонтом мы вдохновили Александра Панкратова-Черного на переустройство всей квартиры. Он взялся за ванную комнату. А я решила помочь ему выбрать сантехнику и красивую плитку. И покажу ему салон английских производителей, который находится здесь, на стрелке Красного Октября.
О, Александр Васильевич. Здравствуйте, Наташенька. Здрасте. Наташка, мне рекомендовали. Я вам еще Эту больше фирму. порекомендую. Да. Использовать в ванной, в санузлах вообще старую английскую викторианскую плитку. И она отличается от всех других плиток, потому что, вот смотрите, если взять, например, ее и потрогать, она не гладкая, она бархатистая. И в отличие от многих других плиток, это сделано из глины, из керамики. И она вся, она не прокрашена, она просто такого цвета. Сколько вы по ней не ходили, в тапочках или босиком, даже если она будет слегка протираться, цвет не поменяется. Она только благородно стареет. Да. Как насчет вот этого варианта? Он светлый. Ну, Вот так это у немножко вас мрачновато, вот Да, это мрачновато. а вот И это- при маленьком пространстве, понимаешь, мрачность какая-то, да? Слушайте, я слышу просто голос Усугубляет. дизайнера. Дело в том, что этот сложный рисунок собирается из таких фрагментов, как детская игра. Получается рисунок один, но подложка, фон немножко другой. Здесь совпадает вот с этой плиткой. Вот. Вот понимаете, почему это хорошо? Вот почему я так думала? Потому что вам надо обязательно сделать стенку вот такой вот. Вот это такой вот. очень. Это чудесная глазурованная плитка. И вообще качество английских эмалей меня всегда радует, потому что они невероятно хорошие колористы. Они дают такую комбинаторику цвета, очень благородного серого оттенка. Если это на полу. Да. И вот из таких кирпичиков собрана стенка. И я еще подумала, хорошо бы сделать иногда вкрапление вот таких плиток с рисунком, которые так иронически обыгрывают историю вообще керамики, сантехники в Англии. Мне это очень нравится, вот это, да. Слушайте, да, Александр да, Васильевич, и приятно вот с это, вами да. работать. Пойдемте, я вам что-то покажу такое, что, возможно, вы еще не видели. Современные деревянные окна – это совсем не те окна, что были раньше. Они сделаны из специального клееного бруса, который просушен и склеен таким образом, что не меняет свою геометрию при перепадах температуры или влажности. Для монтажа окон мы используем пароизоляционную ленту из алюминиевой фольги. Она армирована высокопрочной синтетической нитью. Кроме нее на раму предварительно наклеивается и саморасширяющаяся уплотнительная лента, сделанная из пенополиуретана. Затем мы устанавливаем рамы и делаем контрольный замер отклонений. Следующий этап – это герметизация пеной. Единственным недостатком деревянных окон является то, что краска со временем немножко выгорает. Но если мы поставим алюминиевые накладки, то окно будет защищено надежно и прослужит не 1 десяток лет. Итак, в гостиной и кухне Александра Васильевича мы установили 2 новых деревянных окна и балконную дверь. Далее в идеальном ремонте. В туалете можно и подумать. Саша мог бы замечательно совершенно играть какую-то очень такую серьезную драматическую роль. Вот нет, это ля-ля-ля. Сегодня мы делаем ремонт в квартире Александра Панкратова-Черного. Народный артист России попросил нас помочь в оформлении кухни и гостиной. Дизайнер Алена Тимофеева выбрала классический английский стиль. Александр Васильевич так вдохновился нашим ремонтом, что решил самостоятельно переделать еще и ванную с коридором. Английскую гостиную невозможно представить без камина. У нас он тоже будет. Разумеется, в этой городской столичной квартире настоящий огонь мы позволить себе не можем. Но сейчас есть огромный выбор электрических каминов. Мы уже сделали портал из металлических направляющих и гипсокартона, обшиваемого 3D-панелями. Они сделаны из гипса. Модель называется «Версаль». При выборе панелей советуем обратить внимание на обратную сторону. Рельефная обработка изнанки делает монтаж очень простым. Излишки клея распределяются в соты. А еще важно, чтобы панели идеально совпадали. Мы монтируем их на специальный клей и дополнительно фиксируем саморезами. Заделываем все швы гипсовой шпатлевкой. Для пола кухни мы выбрали викторианскую керамическую плитку. В России ее называют метлахской, в честь немецкого города. Британцы считают ее типично английской. Фоновая плитка молочная. Для орнамента мы выбрали белый, черный и красный цвета. Обратите внимание, такая геометрическая раскладка позволяет добиться объемности или, как сейчас говорят, эффекта 3D. Для кухонного фартука мы взяли плитку 15 на 15. Для английских кухонь это типичный размер. Плитка 2 цветов – молочного и чайного. Она покрыта глубокой глянцевой глазурью. Это тоже очень характерно для английских кухонных интерьеров. А Наташа Барве с Александром Панкратовым-Черным уже приступили к выбору сантехники. Александр Васильевич, веду вас просто в храм сантехнического дизайна. Вот мое сердце для вас принадлежит вот этому вот чудесному комплекту. Но есть еще важные некоторые новинки.
Вот с одной стороны, вот это все классический английский дизайн. И кажется, что у нас тут нет смесителя горячей и холодной воды. На самом деле, конечно, все есть. Вот сама эта поверхность, это наноэмаль, которая не имеет пор, она почти не пористая. То есть зубная паста, чтобы ни было, что ни бросили, она легко вот так вот раз и моется. Но чем я вас могу удивить, это при вот этом классическом английском дизайне, вот который стоит, наверное, во всех английских особняках. Здесь есть дизайнерские нововведения. Например, половинчатый смысл. Интересная конструкция вот этой вот с доводкой. Но самое главное, что в этой серии есть конструкция для более высоких людей и людей обычного роста. Мы, разумеется, выберем для нормального роста. Мне нравятся элементы классицизма какого-то, строгость такая. Как говорят, в туалете можно и подумать. Вот. Я же, собственно, про это располагает. А ты что приехала, Валь? А приехала, тебя знаю. Купил мебель? Ну, с утра до вечера хожу, ищу Роксану. Нет, и все тут. Вот Пашка может подтвердить. Мы начинаем покраску. Для потолка выбран сложный белый на основе цвета слоновой кости. Краска матовая. Обратите внимание, потолок мы оформили молдингами. Они сделаны из полиуретана высочайшего качества. Еще один важный элемент – гибкие молдинги. Они позволяют декорировать поверхности со сложной геометрией. 3D-панели мы прогрунтовали. Швы между ними заделали гипсовой шпатлевкой. Красить такие панели можно валиком, кистью или краскопультом, как в нашем случае. Цвет краски – слоновая кость. Наливные полы высохли. Сейчас мы их грунтуем. Для гостиной дизайнер выбрала дубовую паркетную доску. Она произведена в Швейцарии. Ее двухслойная конструкция делает доску абсолютно устойчивой к перепадам температуры и влажности. Цвет паркетной доски – мокка. Мы кладем ее на клей. Александр Васильевич, вдохновившись ремонтом, решил заодно переделать и ванну. Сейчас они с Наташей Барбье выбирают идеальную сантехнику. Вот то, от чего прям оторвать глаз не могу. Я бы здесь жил. Глубокая очень, кстати. Это хорошо. Конечно, неплохо. Коленки торчать не будут, точно. И достаточно длинная. Вот так, если отойти издали, у нее классический английский стиль. Это ванная на лапах. В таких же хромированных, основательных лапах. А вот сама эта ванна, она сделана из композитного материала, то есть из каменной крошки, но покрыта еще сверху акрилом. Поэтому ощущение такое вот приятное. Она как бы она не каменная, она каменная только внутри. Основательная, достаточно тяжелая. И что важно в вашем случае? Вот мне хотелось, чтобы у вас была такая английская сантехника, которая для большого пространства, а там обычно в ванной комнате ванна стоит прям вот посередине. Но у вас не получится. У нас к стене. Зато мы можем продвинуться к стене, она прекрасно встает в край, и с этой стороны она кажется, она кажется стоящей посередине. Да, красивая, главное красиво. И главное, строгость есть. Да. Вот нет этой ля-ля-ля, алиповатости какой-то там, да. Мне это нравится. Мы продолжаем ремонт. В гостиной мы поменяем все двери. Их 3, и самая большая дверь будет стеклянной, раздвижной, а вот 2 остальные – деревянные. Они изготовлены из массива. Здесь очень интересная фурнитура. Ручки и даже дверные петли – это настоящие произведения искусства. Стекло в дверях закаленное, матовое. Обратите внимание, в этом проекте использованы различные молдинги. Они придают комнате классический вид. Кроме того, с их помощью мы создали имитацию стенных панелей. Накладные декоры позволяют также оформить стык между различными типами покрытий, обоями и краской. Обои будут 2 видов. Они имитируют льняное переплетение, которое можно увидеть в некоторых залах Букингемского дворца, так что это очень по-английски. Выступ на кухне, так же как и фартук, мы выкладываем глянцевой плиткой размером 15 на 15. Мы начинаем собирать кухонную мебель. Она изготовлена на заказ на российской фабрике. Фасады покрыты пленкой, максимально имитирующей шпон дерева. Цвет венге. Такая кухня очень практична. Сверху нам пришлось сделать короб из гипсокартона. Дело в том, что здесь проходит несущий ригель. Мы его спрятали. В коробе также поместились трубы вентиляции. Работа в гостиной выходит на финишную прямую. Мы установили стеклянную раздвижную дверь, стекло закаленное, матовое. Деликатный полупрозрачный рисунок – это печать на стекле. Обратите внимание, мы оформили двери полиуретановыми карнизами и пилястрами. Такой дверной декор можно красить любыми красками, но для английских интерьеров характерно сочетание именно деревянной двери и белого обрамления. Глубина стен позволила нам сделать ниши для полок с книгами. Их ширина 62 сантиметра. Здесь же предусмотрена подсветка.
Камин электрический. Инновационные технологии позволяют создать эффект настоящего пламени. Есть функция обогрева и пульт дистанционного управления. Новые радиаторы итальянские. Они покрашены в цвет слоновой кости. Мы установили кондиционер. Он экономичный, имеет специальную функцию очистки воздуха. Работы ванной завершены. Мы здесь помогали только с дизайном. И вот что получилось. Плитка английская. Подходит к традиционным и современным интерьерам. Ее особенность – износостойкость. А еще такой узор помогает визуально расширить пространство. Сантехника традиционного английского дизайна. Душевая система многофункциональная в классическом стиле. Особенность ванны в том, что ее можно поставить как к стене, так и в центре комнаты. Вся сантехника покрыта наноэмалью, поэтому она меньше пачкается. Уже много лет Александр Васильевич и его жена Юлия дружат с народной артисткой России Ольгой Науменко. Мы попросили ее помочь в выборе текстиля. Алена, очень приятно, а меня величайте Ольга. Договорились. Ольга, я вас позвала помочь мне с выбором обоев в текстиле для Александра Васильевича. Поможете? Понятно, конечно, помогу с удовольствием. Пойдемте. А что мы будем делать? Мы делаем кухню и гостиную. В основе у нас староанглийский стиль. Цветовая гамма, конечно же, должна быть спокойная, но мы ее все равно разбавляем хорошим зеленым английским в основе, хорошей слоновой костью благородной. И фактуры. Для нас очень важны фактуры. Они должны соответствовать эпохе. А можно я немножко? Да? Конечно, конечно. Немножко сейчас. Мне это нравится. В качестве какой-то классической ноты, ночные Если вы шторы, еще сделаете как-то это, да, оформите еще. Ее можно положить на пол, садить на подклад. Вот, на подклад обязательно, она сразу другую фактуру, да? Однозначно. Когда Сашка зимними ночными вечерами пишет стихи, он закроет окно, занавесит или наоборот откроет. Вдруг звездное небо навеет ему какие-нибудь рифмы, да? Я шатаюсь, шагаю, где-то знаю, должно быть жилье, привязавшее болью к Алтаю, одинокое сердце мое. Вот мне кажется, что Саша мог бы замечательно совершенно играть какую-то очень такую серьезную драматическую роль, потому что, когда читаешь его стихи, ты понимаешь, что это очень глубокий, очень тонко чувствующий человек. Играет красота. Да, мне тоже нравится. Сашка, я думаю, тебе понравится. Так, Аленочка, к ним нужно подобрать еще тюль. Я предлагаю взять просто натурального белого цвета. Вот. И мне это нравится, и Саше, я думаю, очень тоже понравится. Так, ну тюль вы выберете. То есть? У нас запланирована многослойная история на окнах, поэтому нам нужно еще шторы с подхватом. Красивая ткань, подхваченная, опущенная, лежащая на полу. А ночные шторы, они будут прямо висящие, которые мы можем задергивать. Я здесь вижу потрясающую ткань. Она имитирует английскую пальтовую ткань. Нужное настроение, она красиво задрапируется. Берем? Обязательно, мне очень нравится. И теперь мы можем выбрать обои. Пойдемте? Ну давайте выбирать. Сейчас мы, конечно, не ограничены. Я так понимаю, что вот это основное, да? Да, английский зеленый, мы возьмем в основу. Английский зеленый в основу вам нужен? Да. Ну тут выбирать хороший, нечего. Вот это. Согласна. Мы весь периметр комнаты оформляем панелями глазури. Но середину мы не просто выкрашиваем, мы туда должны подобрать декоративные обои. Они нам должны напомнить немножечко об английской инфосте. Это английские обои из бумаги и древесины. Они прессованные, их можно красить. И они используются в интересном акценте. Какая у нас дамочка будет? Мне нравится. И они прекрасно сочетаются и с нашими тканями, и с обоями, и с фоном. О, Санька, я тебе все выбрала. Надеюсь, Санька, тебе понравится. Мы приступаем к финальному этапу работ. Раньше кухню и коридор соединяла дверь, но мы заложили проем, и теперь здесь появилось место для холодильника. Плита газовая, духовой шкаф электрический. Мойка японская из нержавеющей черной стали. Установлен фильтр для очистки воды. Подоконники из настоящего мрамора. Он специально состарен. Стулья из массива гивеи и металла. Их спинка из пластика, она точно повторяет контуры тела. Посуда с керамическим покрытием. Можно готовить без масла. Такую посуду очень легко мыть.
Шторы на кухне из ткани двух видов. Ламбрекен из жаккарда и небольшие занавески из вуали, повторяющие контуры окна. Работы в гостиной тоже завершаются. Шторы из натурального жаккарда в светло-пшеничной цветовой гамме. Ткань прекрасно драпируется, подкладочная ткань – хлопок. Легкая однотонная вуаль с утяжелителем, ее цвет – крем-брюле. Диван прибыл из Голландии, он кожаный, молочного цвета. Модель называется «Честер». Торшер российского дизайнера Сергея Смирнова. Журнальный стол выполнен из массива дуба, натуральной кожи с ручной прошивкой и вставками из кованого металла. Эту модель придумали новосибирские мастера Игорь и Антонина Литвинович. Подушки поддерживают тему поп-арта. Их украшает печать по мотивам Энди Уорхола. Консоль российского дизайнера Дениса Никитина. Он из Санкт-Петербурга. Оттаманка классическая, цвет графит, пробита гвоздиками по форме. Она американская. Кресло современное по дизайну, как бы выбивается по стилю. Его поддерживают забавные китайские болванчики. Самый большой из них, метровый, можно использовать как подставку для чашек. В этом проекте мы постарались объединить классику и поп-арт. Да, это историческая квартира в историческом месте Москвы, однако ее хозяева – люди яркие, смелые, с огромным чувством юмора. Сочетание иронии, предметов массовой культуры и традиций должно им понравиться. Ремонт завершен. Далее в идеальном ремонте. Мы переделали планировку. Однако. Тут я теряю дар речи. А пол, Сань, ты посмотри. Ну вот что называется, живите и радуйтесь. Сегодня мы делаем ремонт в квартире народного артиста России Александра Панкратова-Черного. Для его кухни и гостиной дизайнер предложила английский классический стиль. Мы установили камин, а также сделали имитацию стенных панелей. А народная артистка России Ольга Науменко помогла нам выбрать текстиль для этого проекта. Это одно из радикальных трансформаций пространства в нашем идеальном ремонте. Мы не только поменяли интерьер, мы переделали планировку. И теперь гостиная совмещена с кухней и закрывается очень красивыми прозрачными дверьми. Давайте покажем нашу работу Александру Васильевичу Панкратову-Чернову и его жене Юлии Владимировне. Ну что же, заходите, пожалуйста. Прошу, Юля. Здравствуйте. Здравствуйте. Однако. Юля, куда мы попали? Где наши вещи? О, как камин. Боже, это твоя мечта, Саня. Да, это мечта моей жизни. Это современный электрокамин. Обратите внимание, как он красиво сделан. Это гипсовая панель, сделанная в 3D-технологиях. И действительно, здесь есть ощущение старого камина. Да. Но самое-самое, что мне очень по душе, это то, что сразу заходишь в гостиную, и гости чувствуют, что их здесь ждали, что здесь присутствует уют. Сашечке просто хочется пожелать очень активной творческой жизни. Пусть все меняется, появляются новые роли, новые проекты, потому что Саша очень талантливый человек, и его очень любят люди и зрители. Конечно, здесь поставили кожаный диван в стиле Честерфилд, английский клубный диван. Очень симпатичный журнальный столик и тумба под телевизор дизайнеры рисовали и придумали вот с таким швом. Здесь есть и дизайнерские светильники, весь свет дизайнерский, современный. И вот это очень симпатичный торшер, такой сейчас очень необычный, очень модно сделать. Я такого не видел. Мало того, необычность еще этого торшера в том, что вот эта тренога, на которой стоит светильник, она мне напомнила штатив кинокамеры. Точно. Все не случайно. Да. Все специально для вас. Замечательно. Нравится? Очень. А полы, посмотрите, какие полы. Это деревянная паркетная доска, дубовая. То есть такое просто, знаете, танцевать можно. Можно. Сколько хотите. Хочу о Саше сказать, что он человек, который всегда готовый прийти на помощь. Поэтому я так рада, что вот именно этот ремонт наконец-то и у него. И Юлечка красавица невозможная, наверное, идеальная женщина. Поэтому в их доме должен быть идеальный ремонт. Да я, между прочим, если хочешь знать, свою жену Вальку тоже на нафилет закадрил. Не может быть. Да. Но я ведь не знал, что она такой змеей окажется. И теперь вот за этими красивыми стеклянными раздвижными дверьми новая кухня. Юл, это твоя епархия. Нет. Тут я теряю дар речи. Боже, это моя и замолкаю. кухня. Говори, Юля. Какая симпампулечка, боже мой.
Наташ, ну как же вам удалось? А пол, Сань, ты посмотри. Это английская керамическая плитка. Да, с геометрическим узором, очень модная еще начиная с 19 века и очень действительно стильная. Вообще вот эта кухня, она действительно уже классично по-модернистски, она модернистская. Вы, наверное, обратили внимание, что во всем этом помещении мы поменяли окна, сделали деревянные коричневые стеклопакеты. И сама деревянная коричневая такая шоколадная кухня и очень красивые мраморные столешницы, повторяющиеся. Дальше идет линия подоконника. Подоконники, тоже мрамор. да, тоже мрамор, да, прекрасно. Все в одном тоне. Мне это нравится. А я же не рассказала вам еще, какая у вас кухня. Ну вот посмотрите, здесь можно положить и спрятать все необходимые припасы для дома. И это холодильник, в котором есть еще даже... Ах, это холодильник. Конечно. Замечательно. Здесь всяческие замечательные ящики. И я хочу, чтобы вы обратили внимание на эту посуду. Она со специальным керамическим покрытием, можно готовить без масла, и поэтому получается одновременно вкусно и очень полезно. Сохраняются свойства продуктов. Очень хорошая газовая плита, духовой шкаф с разными режимами и очень хорошая глубокая мойка. Стальная, в которой тоже все можно легко мыть. Ну вот что называется, живите и радуйтесь. Саш, ну я, как всегда, тебе могу пожелать счастья, здоровья, любви. И я желаю, чтобы вот этот ремонт добавил такого хорошего, оптимистичного настроения. Чтобы тебе было комфортно, весело и азартно в этой квартире. Я потерял дар речи от восхищения, но хочется сказать слова благодарности. Вам, конечно, спасибо большое программе «Идеальный ремонт». Спасибо Первому каналу, дизайнеру Алене. Большое спасибо. Ну и, конечно, всем представителям всех фирм, компаний, которые предоставили эту шикарную мебель, эти строительные материалы, которые здесь использованы. И спасибо мастерам, которые это сделали. Это просто радует и восхищает. Большое-большое спасибо. Юля, ты присоединяешься? А я хочу сказать, что я желаю вашей замечательной программе долгих-долгих лет. Наташа, и маленький наш, можно сказать, семейный сюрприз для вас лично. Это последняя моя книга стихов, составленная Мариной Арсеньевной Тарковской. Эта книга удостоена премии Петербурга имени Святой Ксении Блаженной. Вот вам я с удовольствием ее дарю. Спасибо большое. Какая прекрасная вынесена фраза. Какое счастье быть счастливым. Да. И я смотреть в глаза и говорить «люблю», и знать, что есть отливы и приливы, что не мешают кораблю. Нам хотелось бы своими ремонтами просто напоминать людям о том, как они прекрасны, как хороша жизнь, что они могут быть счастливы долго. Нам хотелось бы психологически, чтобы это был идеальный ремонт. Надеюсь, нам это удалось. Ну, а действительно, это идеально все, идеально. Вот я просто не представлял даже, что из той вот послевоенной, начала 50-х годов квартиры можно сделать такой уютный интерьер, такой мир создать. Просто спасибо. Фирма Thomas дарит вам компактный 3D-пылесос нового поколения Thomas XT с системой Aquabox. Новый Thomas XT легко использовать и легко мыть. Спасибо. Для Александра Панкратова-Черного мы сделали интерьер с легким эстрадным оттенком. А теперь отправляемся к эстрадной мегазвезде Диме Билану. Попробуем доказать, что невозможное возможно. Невозможное возможно. Я бы все-таки хотел, чтобы можно было подняться над забором и смотреть туда. Стеклянная лестница и живое дерево в беседке. А чего, свежо, дует. Новый хит для Димы Билана.